могу, что мы правда наконец-то здесь. Не знаю, что может быть более атмосферным и романтичным. Спасибо, что привез меня сюда. Здесь так красиво. И с тобой мне совсем не страшно. Одна бы я ни за что не оказалась в лесу ночью, и неважно, есть ли костер или нет. С тобой мне совсем не страшно. А ты брал с собой палатку? Да ладно. Правда взял? И ты ее поставишь? И мы будем там спать? Ого. Для меня никто еще такого не делал. Спасибо тебе. Это очень приятно. А ты, наверное, уже не в первый раз так делаешь. Ну, ты наверняка звал уже других девушек к костру, лес. Нет? Но тогда почему я? М, Правда? Это очень приятно. Спасибо тебе. А как ты научился так быстро разводить костер? Да еще и так хорошо горит. М, Как же ты сумел так хорошо набрать сухих веток? Я вот не умею. Я все время беру какие-то не те. Тем более не получается сделать так, чтобы они разгорелись. А ты еще и камушков нашел. Огородил костер, чтобы ни в коем случае дальше не пошло. Мы же заботимся о лесе. А, слушай, а когда мы пойдем спать, мы ведь потушим его? Да, просто я переживаю. Да, ну а вдруг загорится что-нибудь? Я ни в коем случае не хочу вызвать пожар. Ты такой заботливый и внимательный. Иногда мне кажется, что ты раньше меня понимаешь, чего я хочу. Здесь так тихо. Совсем-совсем не слышно машин вокруг. Да, слышно только ночных жучков, сверчков и треск костра. Такой приятный звук. Да, как колыбельная, что ли, только взрослая. Еще и мы с тобой только вдвоем. Я уже говорила, но повторюсь, как же это романтично. Как же мне нравится. И огонь такой красивый. Правда говорят, что на огонь и воду можно смотреть бесконечно. Но на огонь, наверное, я действительно могу смотреть бесконечно. Такой перелив цветов. Желтый, оранжевый, красный. И эти маленькие искорки, которые отлетают от него и успевают погаснуть в воздухе, не долетая до земли. Только лучше не подходить близко, потому что тогда искорки могут попасть мне на одежду и на волосы, не успев потухнуть. Ты ведь не пустил бы меня слишком близко к костру, правда? Да, чтобы я не поранилась и не испортила себе что-нибудь. Я все-таки слишком любопытная. В твоих глазах так красиво отражается огонь. Они сами словно горят. И так блестят. Особенно, когда ты смотришь на меня. Я одновременно так смущена и даже не знаю, как описать это чувство. Ой, мне кажется, или там что-то шуршит.
мне страшно. Да, в твоих объятиях гораздо спокойнее. Но, может, ты посмотришь, что это, чтобы мне не было так страшно? Ну, в лучшем случае это ежик, но вдруг это кто-нибудь опасный. Я боюсь. М, Кто там? Ежик? Ну, только пускай близко ко мне не подходит, потому что вблизи я и ежика боюсь. Что? Нет, я не буду его гладить. Он же колючий. Ты что? Мгм. Знаешь, ты такой мужественный. С тобой безопасно и спокойно. Да, и ты такой теплый, даже теплее, чем костер. Как же красиво на тебе отражается костер. Тебе так идет. Но, конечно, больше всего привлекают глаза. И то, как ты на меня смотришь. И сколько на небе звезд. Обалдеть. В городе никогда не видно столько звезд. Так приятно смотреть на них, еще и рядом с тобой. И когда мы здесь только вдвоем. Иногда даже в квартире нет ощущения такого уединения, как бывает на природе. Так тихо, никаких лишних звуков, только шум листвы, животных, насекомых. Знаешь, мне это так нравится, но я ни за что не пошла бы гулять по лесу без тебя. И, наверное, с кем-то другим, только с тобой. С тобой так уютно. На самом деле я еще ни разу не была вот так вот в лесу, у костра. И я сейчас испытываю столько ощущений. Прости, если я выгляжу слишком возбужденной или нервной. Извини. На самом деле ты подарил мне столько ощущений, и я сейчас в них просто тону. Поэтому, ну, держи меня. А это так здорово выглядит. Ну, то, что вокруг нас такой желтый-желтый свет от костра и словно такой освещенный купол. А за ним, кроме неба, ничего не видно. Это словно какое-то чудо, словно мы, правда, есть на этом свете только вдвоем. Не знаю, может ли еще что-нибудь расположить на личные разговоры еще больше, чем это. Почему-то меня сейчас навевает такая приятная ностальгия по детству. Может быть, в детстве когда-нибудь я все-таки была у костра. Просто не помню этого. Наверняка ведь такое хоть раз было. Например, у речки. Компания из нескольких семей. Родители сами по себе, дети сами по себе. И все жарят шашлыки. О, кстати, про шашлыки. А ты случайно... Серьезно? Ты взял еще и мясо? Я что, в сказке? Я сплю? Это сон? Ущипни меня. Ай, не сон. Ого, ты продумал все.
Знаешь, я теперь чувствую себя немножко глупо. Но когда ты предложил мне, я сразу сказала, чтобы мы позвали друзей. Я не думала, что это будет настолько уединенно. Да, и я думала, ты хочешь просто повеселиться и позвать много других людей, кроме меня. А ты хотел позвать только меня? Я, я этого не ожидала. Ты сделал для меня что-то действительно волшебное. Наверное, я никогда не забуду эту ночь. Возможно, я слишком впечатлительная, но мне кажется, что именно ты поймешь меня. Не зря же ты позвал меня сюда. Да. Ай, не бывает таких случайностей. Да. Как же я тебе благодарна. Ты, видимо, такой романтик. А ты можешь обнять меня снова, чтобы мне стало еще спокойнее и уютнее? Да, с тобой я чувствую себя так, как не чувствовала никогда и ни с кем. Ты действительно очень уютный человек. И в этом случае это действительно комплимент. Я ни в коем случае не хочу сказать, что ты просто удобный. Уютный в очень хорошем смысле. И как ты так смог угадать, что понравится именно мне? Все-таки не каждый человек захочет такого. Да, и ты повел меня не в ресторан. Ты привез меня именно сюда. А ведь это действительно то, что мне нравится. Кстати, от тебя так приятно пахнет. Мы в лесу, а от тебя словно пахнет каким-то лесом. Что ли, хвоей. Мгм. Тебе очень идет этот аромат. Можно я понюхаю поближе? Ты распыляешь на шею, да? Можно? Да, я немножечко наклонюсь к тебе. Волшебный запах. Правда, какой-то волшебный. Кстати, об этом. А ты веришь в каких-то лесных существ? Мгм. Да я, наверное, тоже. Иногда, конечно, мне хочется какой-то магии, но порой эта магия очень страшная. Но бывало, что я фантазировала об этом. Я бы, наверное, хотела встретиться с эльфом или с эльфийкой. Это вовсе не важно. Или, знаешь, с гномом. Да, наверное, с гномом. Это... Да с любым. Я понимаю, что есть всякие разные виды гномов. Ну, точнее, не гномов, а, скажем, низких рас, если это не будет звучать оскорбительно. Да, с какими-нибудь троллями или орками я бы точно встретиться не хотела. Да, и думаю, это тоже. Да. Или знаешь, какие-нибудь феи. Да, я обязательно бы хотела увидеть фею. Я хотела бы послушать их пение. Или пение эльфов. Или то, как они играют на каких-то своих музыкальных инструментах, которые подвластны только им. Которые своим звучанием могут творить какие-то чудеса. Понимаю, что все это, скорее всего, невозможно, но
даже то, что происходит сейчас, для меня какая-то действительно сказка. Какая-то фантастическая или фэнтези-книжечка, которую я так люблю читать. Кстати, я забыла уточнить один момент. А палатки-то две? Одна? И мы будем спать вдвоем? Ну, ты же не... Да, спасибо. А то было бы очень неловко. Ну, я все-таки стесняюсь. Да, я доверяю тебе. Я действительно тебе доверяю. Не помню, что ты бы хоть раз нарушал слово или что кто-то о тебе так говорил. Ты действительно надежный человек. Знаешь, когда ты перестаешь меня обнимать, мне становится страшновато. Э, Там в темноте мало ли что. Вдруг там волки. Волки же водятся в наших краях. Водятся? Ого, так. Ты, ну, ты же помог бы мне как-нибудь? Они не придут? А медведи? И медведи. Ну, мы же вроде бы не слишком далеко от города, да? Я как-то не следила за дорогой, и я вообще случайно заснула по пути. Да, дорога была такая спокойная, ровная, что меня это убаюкало. А ты даже не стал меня будить. Спасибо тебе. А тебе самому не страшно? Ну, лес, темно. Нет? Ну, ты очень смелый. Мне нравится. Не то, что я понимаю, что смелости от меня никто и не потребует, но иногда все-таки самой хочется. Ну, да. Но спасибо тебе большое. Ты сделал мне просто шикарный подарок. А, кстати, в честь чего? Ну, просто ты вдруг ни с того ни с сего пригласил меня сюда. И причем только меня. Может, на это есть какая-то особенная причина? Догадаться? Ну, не знаю. Я, конечно, люблю магию, но не могу догадаться так просто. Ну, мало ли что произошло. Может, ты захотела что-то отметить? Подумать, почему ты пригласил именно меня? Не потому что я тебе нравлюсь, да? Серьезно? А, ну, я подумать не могла. И мне в голову действительно не могло прийти, что такой, как ты, может заинтересоваться такой, как я. А большинство считают, что у меня какой-то ветер в голове, и я слишком задумчивая, мечтательная и как будто бы не из мира сего. И
Я правда тебе нравлюсь? Но мне тоже ты нравишься, причем уже очень давно. Только не спрашивай, пожалуйста, почему я не говорила об этом. Я бы никогда не осмелилась сказать об этом первой. И, конечно, мне было очень неловко и страшно соглашаться на поездку с тобой, потому что я понимала, что мне придется скрывать свои чувства. А тут вдруг это действительно сказка. Что же нам теперь делать с этим? Да, пожалуй, впереди у нас еще целая ночь, чтобы поговорить об этом.